спросить у Раджабова, с кем бы тот хотел записать совместный трек, Раджабов Какой ответил, политактивист, я таджик и сам бис. Был подписан на рип, клеил чит, делал биз. Обычный тип стал демоном и чуть ли не декабристом. За испуг до 5 лет почти как за убийство. Как нас там в новостях хвалят до толку. Погулял, малостят, кроме как шконка. Матросская тишина, Москва видна в щелку. Самарядин, самаритянин, запись на пленку. Дело выжимает и идея выживает. Тело лишь бывает злит, что раз в неделю душевая. Продольный обновите мне в мини-баре ром-колу. Снится дом, в котором все не приварено к полу. Если б не каждый третий рэпер, например, написал я б 4-й месяц не сидел, лишь когда каждый политзек получит 200 писем в день. Над крышами везде подует ветер перемен. Буриме, отправляйся вдаль в письме, нацарапанная на стене. Пора